Здорово, ребята, как слышно меня? В итоге, что мы делаем? Решили утеплять полы, скрыли, да, вот тут, видите, вчера немножко тут подмазывал. Как снять-то? Здесь дырки в некоторых местах есть. Так, вот здесь. Ну, в общем, полы такие были дырявые. Отсюда и сквозняки, ну не сквозняки, а холодный воздух, полы холодные. Я так подозреваю, что в зале все то же самое осталось у нас. Вот. Замазали, в общем, дырки, где-то запенили, где-то замазали с плиточным клеем. Ну, был у меня где-то тут остаток клея. Вот он уже и в гараже лежал, и где-то еще лежал. Вот. И решили утеплить еще до кучи. Сравнивали по ценам между эковатой, не эковатой, а минватой, стекловатой, в общем, и технониколем. Вот 20-ку взяли, 30-ка технониколь, и если взять, например, стекловату, или как она каменная вата, сравнили по ценам. То есть получается, если 20-кой утеплять и не считать пену, выходит 1000 рублей на 10 квадратных метров, примерно 14 листов нужно. Если брать 30-ку, вот техноплект, как мы сейчас и используем его, получилось 1400 рублей плюс пена. А если брать каменную вату, то нужно 2 слоя полиэтилена. Ну, я так подозреваю, что нужно, потому что надо снизу от бетона закрыть и сверху от протечек закрыть. И вот в этом случае выходит примерно тоже 1400 рублей. 1300-1400 рублей по ценам в нашем городе. Поэтому мы решили взять технониколь. Он укладывается менее проблематично. Ну да, чуть-чуть придется переплатить за пену. Но ничего страшного, зато это удобнее. Дальше, что мы тут сделали? Когда я вскрыл полы, мы вскрыли полы. Вот здесь вот у меня стена, вот эта перегородка из гиппозагребневых плит сделана, да? Она стоит, вы поразитесь, на досках. Я просто был в шоке. Но она, конечно, уже сейчас не стоит. Она как-то тут немножко провисла в распорке. И друг за дружкой вроде как зацепляется. Но, блин, она стоит, как бы висит на досках. И еще с той комнаты, получается, сюда тоже будет задувать ветер. Чтобы этого не было, мы вот взяли плиты, нарезали. И вот здесь поверху запенили. А там, тут вот снизу запенили вот так вот таким образом. И здесь как бы запенили, чтобы плюс-минус не сквозило. Доска, что-то ее так подняла, что ли? Ничего себе, ее так подняла, что ли, эту доску? Офигеть, вы видите, да, щель? Сейчас что-то с этим надо будет делать. Наверное, саморезы попробовать закрутить. У меня есть немножко саморезов, где-то они тут лежали в коробке. Такие вот. Ну, я и не прокручивал полы. Посмотрим, что. Блин, надо было сразу это сделать, конечно, я не подумал. Неприятности. Ну, ладно, будем разбираться. Вот, укладывать, чтобы меньше было отходов, ложим поперек. Если вдоль использовать, между досками всегда разное расстояние. Где-то она не хватает, где-то что-то, поэтому решили ложить таким образом. Мы его нахлёст чик-чик-чик подрезаем. Прям ничего сложного нету. Раз. И вот, уровнем положили. Ножиком чик и все сломали. Вот здесь такое вот немножко такое расстояние. И дальше пойдет сейчас уже в стык. Дальше будет проще, как говорится. Вот так, таким вот образом утепляем. Да, немножко больше расходы за счет пены, но зато это меньше геморроя. Вот лаги, которые здесь были, да, они ходят туда-сюда. В итоге я их покрепче вот здесь закрепил, сложил где-то, где провисли они, где выгнулись. Под каждый пенечек тут где-то подложить пришлось свежую дощечку. И прям по низу все пропенил, чтобы они не ходили и полы не скрипели. В основном вот в хрущевках скрип полов из-за чего? Потому что лаги не закреплены к бетону, имеет свойство выгибаться туда-сюда. А пол-то весь вот в таких вот досках.
гребень вставляется. Вот видите, тут проставочки. Они друг за дружку все цепляются, и одна доска идет вверх, все остальные идут вверх, одна вниз, все вниз, и, соответственно, вообще, ну, весь пол плавает. Они его не могут, ну, не могли закрепить к бетонке. Если вы будете скрывать, то, ну, или вообще крепить, чтобы пол не скрипел. Многие советуют делать, например, пену, да? Я в той комнате так и делал, засверлил отверстие и запенил. На самом деле надо было как сделать? Надо прикинуть, сделать отверстие через доски, найти, где у вас брусок проходит, там, где гвозди, у вас будет брусок. Вот этот брусок, ну, они, в принципе, их выставляли, да, по уровню строителя, ну, плюс-минус, даже если будут небольшие просадки, это не важно. Главное же закрепить. Поэтому нужно найти этот брусок, засверлить отверстие сквозь доску, сквозь брусок и дойти до плиты, до бетонной. Далее буром забуриться и туда забить дюпель-гвоздь, желательно какой-нибудь хороший. И уже на него вот этот весь пирог притянуть к полу. Я думаю, по 3 хотя бы дюпеля на каждую доску было бы достаточно. Их притянуть к полу, и потом уже можно в некоторых местах там локально уже подпенить. Соответственно, вот это бы исправило проблему скрипучих полов. А то, что пену там пеним мы, это вообще неправильно. Здесь вот хотя бы пену я пенил, это только для того, чтобы эти лаги вверх не отлипали от полов. Не то, чтобы на пене не держать. Но, конечно, пена тоже будет удерживаться. Это если вы вскроете, в принципе, вот можно так сделать. Тоже пену, но еще было бы неплохо на дюпеле. Но мы, в общем, 20 минут постояли на досках просто, чтобы пена встала, и все, и больше ничего делать по сути не будем. Они неплохо так стоят, уже все, не качаются, я думаю, полы скрипеть не должны. И вот так вот утеплять будем. Влага, ну, доски, я думаю, сгнить не должны. По сути, снизу влаги уже не будет идти. Эти доски тут тоже особо доступа к воздуху не будет. Снизу у нас тоже все закрыто. Так что вот, сгнить, я думаю, ничего не должно. Но пароизоляция, влагоизоляция обычно все равно нужна, если использовать эковату. Или не эковату, а каменную вату. Да и эковату тоже, если будете сдувать. Я не думаю, что кто-то этим занимается. Что вот так вот решили. У нас здесь будет детская, поэтому по максимуму утепляемся. А в соседней комнате, не знаю, будем, не будем делать. Может, там просто хотя бы дыры закроем. Я подозреваю, что они там тоже есть. И этого будет достаточно. Вот на таком этапе купили 14 листов Технониколя. Сейчас, может, еще надо будет взять немножко пены и дальше лепить. Вот такие дела.